Вы думаете, это элитная парковка в центре Киева? А вот нет, это проезжая часть возле Верховной Рады. И мне вот стало интересно, неужели депутаты не знают элементарных правил дорожного движения? Прямо сейчас у них и узнаем. Пойдем. Вы водитель со стажем? Да. Сколько лет за рулем? За кормом? Да, за, за баранкой. 20 лет будет, сыны. Уже близко 18 лет. Больше 10 лет, но сказать, что я правильный автомобилист не скажу. 15, да. 15 лет. Может, Какая ваша машина? Все мои машины есть записаны в декларации. Господи, я просто спрашиваю. Mitsubishi Pajero. Mm -hmm. Toyota. Toyota. Mm -hmm. Land Cruiser, потому что ну, это вынужденное Понятно, да, конечно, да. явление. Volkswagen Passat. Mercedes. Mitsubishi Pajero. Дуже стара. А у вас Lexus. Я помню. Так. Вы права покупали? Это вышел. Это вышел. Не звучайно. Нет. Я, точно? Мне батька точно. Ну зачем их покупать, если можно сдать? Надо же научиться ездить. Куплять права мне не довелось. Я их действительно отримал, ну законным шляхом. Я понимаю, что вы сейчас меня загоните под лавку по правилам. Я честно сдавал. Серьезно? Ходы в школу. Не лукавите сейчас? Не. Значит, вы знаете правила, если вы сдавали сад? Ну, мабуть. Хочу я вас еще... проверить. Ну, я... Ну, давайте спробуем. Может, я их и не знаю. Проверим Может, вас? Проверю, давайте. Да. давайте. Я Читайте. Читаю. Какой знак обязывает водителя уступить дорогу транспорт? средством, движущимся по пересекаемой дороге. Плохо я говорю по-русски. Никакой. Да как это? Ну, тут он есть. Нет. Есть он тут. Вот. Нет. А уже все. Ну, наверное, вот это тогда. Так вот вы нажимаете, вот это, да? Да. Нажимаем. Да. Неправильно. Я в... знакомился с правом на украинский мол, а можно перевести на украинскую моб. Ну, ну, перекладайте. Думаю, вот это. Нет. <связь> Угадал? А я просто цю мову вже трошки підзабув. Ну, звісно, перший. Ну, вступить дорогою. Перший. Да. Правильно, далі. Такий знак відміняє. Всі запрети, і обмеження, введені запрещаючими знаками. Сейчас, я сейчас перекладаю. А переведіть запрещає. А, відміняє всі заборони. Так. Чи в мене з російською погано, чи. Який? Okay. неправильно. Наверное, вот это, да? <звы> Нет? А что это за вопрос такой? А, вот это. <звы> <звы> Все вот это. Нажимаем. Правильно. Далее. Разрешается ли водителю остановиться на этом участке дороги для высадки пассажиров так, как показано на рисунке? Ну, в принципе, разрешается. Это знак «Стоянка запрещена», то есть разрешает для высадки пассажиров. Так что? Да, разрешается. Неправильно. Ну, может быть. Разрешается, конечно. А что, нельзя? Зато какие российские правила. Да, ну, 100%. конечно, сто процентов. Можно с ее стороны? Заплатить? Да нельзя. Можешь. Ну, вы мучаете. Цель у меня работа такая. Здравствуйте, а скажите мне, пожалуйста, а можно здесь парковаться? Я думаю, что нельзя, потому что там у нас. А чего такая? они паркуются? Откуда я знаю? Откройте нам, здравствуйте. Вы меня слышите? Тут нельзя парковаться. А чего вы тут паркуетесь? Вам шеф сказал? Так уезжайте, нельзя. Скажите, а вы не могли бы перекнуть? я же не могу за вами на каблуках бежать. Могу Тут можно парковаться? Нет. Если, я знаю так. Почему полицейские, вот скажите, как вы думаете, полицейские не подходят, даже не делают замечания, не штрафуют, они боятся депутатов? Нет, полицейские подходят и штрафуют, подходят. подходят. Не, не подходят. Подходят. За ага. занимается патрульная полиция. А где а она? Есть ли бачка? Вот стоит через ровно. Девин. Девин, девин, девин. Подождите, мужчина! куда ж ты пошел? Полицейские просто, видимо, боятся подходить к депутатам. Не мне их судить. Как народ судить на выборах? Парковка запрещена. Стоянка тут. Я думаю, запрещается. Сейчас. правильно? Правильно. Вы как хотите, я вам права не отдам. Когда за рулем полегче. Конечно. Через российскую мову перекладывать. Украинскую мову не могли найти тесты. пішли вчити правила дорожнього руху, а Даша українську мову. Очікуйте за місяць, даша селфі розмовлятиме українською.